Привет! Сейчас будет комплексный заморочный урок, который опять же раскроется в будущем, когда мы будем применять результаты нашего труда. А теперь давайте приступим. Что именно мы будем делать? Нам нужно инициализировать призму в нашем приложении и добавить ее в контекст, чтобы мы могли ее использовать в наших tRPC эндпоинтах. Давайте приступим. Что ж, нам понадобится в папочке lib создать файл, который мы назовем ktx, что обозначает контекст. И содержимое у него будет следующее. Что мы делаем? Мы импортируем призма клиент из призмы, создаем функцию createAppContext. В этом createAppContext мы инициализируем призму через new призма клиент. И возвращаем объект, в котором будет сама наша призма, а также функция stop, которая позволит нам остановить призму. Почему я это все разделяю? Потому что чисто технически в вашем контексте могут быть еще какие-то вещи, которые должны быть инициализированы при старте, и должна быть возможность остановить эти процессы тогда, когда вам это понадобится. И также мы экспортируем сам тип контекста, то есть return type — это то, что возвращает вот эта функция. Но поскольку мы не можем передать сюда саму функцию, мы должны передавать в нее тип. То есть тип этой функции — то, что он возвращает, попадает в app-контекст. То есть в app-контексте у нас призма и функция stop. Хорошо. Файлик с контекстом создали. Теперь давайте этот контекст инициализируем. То есть где-то вызовем функцию createAppContext. Для этого идем в наш индекс-файл и делаем следующее. Так, перед express-app мы делаем контекст равняется createAppContext. Какая тут ситуация? Может такое быть, что мы все это вызовем, и у нас все сломается. А у нас здесь нет никаких обработок ошибок. Для этого давайте эту обработку ошибок добавим. Try, catch, error. Ну и, конечно, мы выведем в консоль нашу ошибку. Но что еще важно, нам нужно остановить наш контекст, когда ошибка произошла. Для этого нужно вызвать контекст stop. Какая у нас теперь проблема? Все, что находится внутри фигурных скобочек, остается внутри фигурных скобочек. И поэтому эти фигурные скобочки не знают об контексте. Они говорят, что мы его не знаем. Поэтому мы делаем следующее. Мы все-таки объявляем нашу переменную ktx здесь и говорим то, что она либо app-контекст, если нам все удалось совершить, либо она у нас null, и присваиваем ей null. То есть изначально она null, а может стать и app-контекстом. Здесь мы убираем объявление контекста и оставляем только присваивание. Теперь у нас здесь ktx stop. Но у нас ругается ESLint, что у нас должен быть, либо словлена здесь ошибка через catch, либо мы должны отправить это в пустоту. Так. А контекст может быть нулом. И поэтому мы ставим вопросительный знак. Это значит, что если здесь ничего нет, то дальше ничего не выполнится. Все. И так вроде бы уже неплохо. Ну, а я предлагаю на будущее сразу зарядиться тем, что принципиально у нас здесь может быть еще вызываться что-то такое, для чего может потребоваться await. Чтобы у нас все-таки процесс дожидался окончания вещей. Но await можно вызывать только внутри функций, которые объявлены сосунг. Поэтому давайте сделаем следующую вещь. Мы объявим функцию, мы ее объявили, и сразу же ее вызовем. Тоже очень популярный паттерн. Но в то же время на нас теперь опять ругаются, что вещи должны быть либо отправлены в void, либо словлены с кэтчом. Но зачем нам здесь кэтч, когда у нас и так все внутри обернуто в try and catch, поэтому мы это отправляем в void. А здесь вставляем await. Отлично. Хорошо, мы контекст создали. Теперь он у нас есть. Мы подключились к призме. Дальше-то мы захотим что? Мы захотим в эндпоинтах с идеями использовать наш контекст из нашего контекста призму. И для этого хорошо бы этот контекст передавать в наши tRPC эндпоинты. Давайте это сделаем.
как это сделать. Вот у нас есть функция для применения gRPC к ExpressApp. Давайте в него еще передавать контекст. Пошли теперь редактировать эту функцию. Хорошо. Как мы ее отредактируем? Она должна также принимать KTX, но давайте здесь определимся, что мы его назовем app-контекст, потому что в будущем еще окажется, что у нас кроме app-контекста существует отдельно gRPC-контекст, а об их отличиях поговорим позже, когда будем их внедрять. Пока что они будут одинаковыми, но название зададим сразу хорошее. Так, app-контекст. Ага, так, хорошо, с типами определились. А теперь как пробросить контекст gRPC? У него есть такая штука, как createContext. Это должна быть функция, которая возвращает контекст, и сейчас нас это полностью устраивает. В других уроках мы еще и это усложним, но ничего страшного. Хорошо, app-контекст сюда прокинули. Но gRPC пока что не знает о типах app-контекста. Ну, так уж это устроено, потому что мы же, когда процедуры наши объявляем, вот здесь в роутере посмотреть, getIdeas, мы исходим из этого gRPC. И этот gRPC о контексте пока еще ничего не знает. Давайте ему это тоже сообщим. Все это можно найти в документации, как бы чем хороший учебник, что туда ходить лишний раз не приходится, просто берете и делаете так, а если интересно копнуть глубже, идете в документацию и читаете, почему это все так работает и как это все устроено. Вот. Так, определяем тип контекста. Нужно сделать вот так. Эта штука, на самом деле, просто прокидывает типы, но принципиально ничего уж прям такого не делает. Все. Типы прокинули. Хорошо. Идем дальше. Так, а дальше у нас что? А дальше нам нужно использовать призму в самом эндпоинте. Так, и вот то, что мы сейчас сделали, ну, я говорю, это один раз в жизни делать, и потом просто из проекта в проект копировать. А вот то, что мы будем делать сейчас, то есть использовать призму в эндпоинте, это постоянная практика. Так, хорошо. Ну, давайте запросим наши идеи из нашей базы данных. То есть было вот так, а станет вот так. Const ideas равняется. Так, теперь где у нас здесь контекст? Контекст у нас передается сюда. KTX. Вот, и его тип мы здесь видим, потому что мы его пробросили. Хорошо. KTX. Призма. И здесь у нас уже типы нам подсказывают, какие у нас есть модели. Вот наша модель idea. Мы ее вызываем и делаем find menu. Тут тоже вот можно посмотреть, какие есть запросы. Мы почти все необходимые с вами в течение этого учебника испробуем. Сейчас нам нужно просто найти некоторое множество. Find menu. Но смотрите, если обратиться к нашей схеме, что мы здесь видим? Что у нас здесь nick, name, description и текст. А нам нужно только nick, name и description. Если вызвать просто вот так, то в ideas попадет абсолютно все идеи с абсолютно всеми полями. А нам все поля не нужны, нам нужны только вот эти. Так, ну еще что важно, эта штука возвращает промис, поэтому нужно дождаться его выполнения. Пишем await. А await можно только внутри async. Пишем async. Хорошо. И теперь смотрим, что у нас здесь есть. Есть такая полезная штука, как select. Да, и она позволяет определить, какие нам поля нужны. Нам нужен nick, нам нужен name, нам нужен description. Ну и стандартная классика, нам нужен все равно айдишник. Айдишник всегда нужен, это потом пригодится. Хорошо. И смотрим, что у нас в ideas. Мы видим, что там массив из этих вещей. Все эти типы определились благодаря тому, что мы их определили в схеме и прогнали команду либо pmd, либо pgc, вот эти две, которые генерируют нам клиент. Хорошо. И теперь нам нужно вернуть этот объект. Return ideas. Хорошо. Так, теперь многие зависимости стали нам не нужны. Старый код нам стал тоже не нужен. А теперь давайте проверим, работает ли это. Так, backend. Ну-ка, перезапустим. Backend работает, а фронтенд мы не трогали. Так, идем теперь на фронтенд и вызываем all ideas. И на самом деле все как надо.
хотя так сразу и не скажешь. Смотрим в превью, у нас вернулась ID с пустым массивом, потому что идей-то у нас еще никаких в базе данных нет. Но это уже работает. Вот, сейчас потихонечку будем дальше наше приложение улучшать, появятся идеи, и мы увидим там реальный результат. Но пока что и этого хватит. Благодарю вас. Все молодцы. Спасибо. Поехали дальше.